The Emperor has been expecting you. Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Павла Ларина. Информация взята на канале Бесси. Наверное, каждый знает историю Энакина Скайуокера, человека, ставшего настоящим монстром и взявшего себе имя Дарта Вейдера. Этот темный лорд Ситов внушал страх и уважение, как, впрочем, в некоторых случаях и ненависть всем жителям галактики. Как вы уже, наверное, поняли, личность этого воина темной стороны была крайне неординарной и многосторонней, и именно об этом и будет мое сегодняшнее видео. А прежде чем мы перейдем к основной части видео, я бы хотел рассказать вам об одном интересном игровом сообществе, которое имеет несколько серверов в Garry's Mod, посвященных тематике Star Wars. Несколько эпох, включая Войну клонов и Противостояние Империи, и возможность одновременной игры в космосе и на поверхности. Ссылку на их группу ВК и на IP их сервера я даю в описании. Не забудь подписаться. Роль Дарта Вейдера в составе Галактической Империи была очень высокой. Служа лично императору Палпатину, он возвысился над любым другим слугой Империи, включая различных чиновников, адмиралов, моффов и даже судей, имея возможность исполнять функции любого из них без необходимости иметь какой-то высокий ранг. Единственными людьми, перед которыми он нес ответ, были Гранд-Моффы и Гранд-Адмиралы. Впрочем, это в новом каноне. А в старом, после смерти Таркина, даже Гранд-Моффы стали подчиняться этому джедаю, перешедшему на темную сторону. И хотя его тяга к власти была очевидна, все-таки нельзя говорить о нем как о простом карьеристе, мечтающем с помощью службы императору занять высокопоставленное место. Все-таки основным мотивом действий Вейдера были не его амбиции, а желание уйти с головой в работу, чтобы не ощущать давление тех эмоций, которые каждый день преследовали его с тех пор, как он узнал о смерти своей жены и предполагаемой смерти своих детей. Пытаясь отомстить за свою судьбу сразу всей галактике, Вейдер порой шел на отчаянные меры, вплоть до истребления населения целых лун и планет, наподобие отдаленной колонии под названием Муркана, поэтому неудивительно, что миллиарды простых жителей начали ненавидеть эту темную фигуру с плащом и охотно вступали в альянс повстанцев. Впрочем, плохая репутация у Вейдера была и в военной, и даже в адмиралтейской среде. Очень многие высокопоставленные имперские служащие завидовали позиции темного лорда, и им было очень неприятно видеть то, как какой-то безымянный выскочка получил все привилегии, которые они рассчитывали получить себе. А я напомню, что настоящее имя Вейдера знали лишь Оби-Ван, Бейл Органа, Император и Таркин. Возможно, если бы большее количество людей знало о прошлом имени Темного Лорда, то проблем с репутацией у него было бы меньше. Впрочем, поскольку Энакин сам возненавидел свое прошлое имя, он никогда бы не согласился, чтобы его называли так, что очень явно показано в книге нового канона под названием Таркин. Впрочем, вместе со всей той ненавистью, с которой Вейдеру приходилось считаться каждый день, все-таки его репутация была непререкаемой, и любой обидчик мог получить по заслугам. Но, как говорили еще мудрецы древности, власть, навязанная силой, куда слабее власти, которая распространяется на добровольной основе. Поэтому неудивительно, что в то время как высшие офицеры втайне презирали своего господина, а некоторые из них даже планировали покушения, младший офицерский состав, а также рядовые, очень сильно уважали и любили своего командира. Они были готовы идти с ним на смерть. И хотя он иногда совершал выходки и с обычными штурмовиками, как, например, когда в Старом Каноне он убил свою охрану, чтобы спасти 5-летнего джедая с целью сделать его своим учеником, однако большую часть времени он обходился с ними хорошо, и они не чувствовали себя обычным пушечным мясом. Они лично видели, как он их ведет в бой, и идет вместе с ними в первых рядах, рискуя своей жизнью ради победы в битве. Особенно знаменит в этом плане был 501 легион, который стал самым преданным из всех, как, впрочем, и самым эффективным из всех воинских формирований Галактической Империи. Он даже получил титул Кулака Вейдера. Впрочем, на этом все. Если тебе понравилось это видео, то не забудь поставить лайк и подписаться на мой канал. А теперь пришло время определить победителей нашего мини-конкурса. И сегодня победителями стали Питер Паркер, Антошин Данила и Дима Подорванов.
Поздравляю вас, друзья, и передаю вам свой большой привет. Кстати, да, завтра такой конкурс тоже будет проведен. И в своем следующем видео я с помощью случайной выборки снова выберу 3 победителей из числа тех, кто репостнет пост, на который я даю ссылку в описании под видео. Доброго тебе дня и большое спасибо за внимание к этому видео. Я всегда буду рад видеть тебя в моей группе ВК и на своих стримах. Спасибо за просмотр и да пребудет с тобой сила. Всегда.